Дядь Лёш, снимите. Есть. Есть? Ой. Хоть издалека помочь. Ты включил, да? Да есть. Будете свидетелем. Да. Какая красота. Большая? Хорошая, да? Килограмма 2 точно. А там посмотрим. Ну хорошо, блин. Ух ты. Обалдеть. Не очень Не большой. маленькая. Ну, небольшой. Небольшая? Ничего себе небольшой. А там в бассейне еще есть такие. Обалдеть. Средний. Ничего себе средненький. Круто. Что за рыба? Карп зеркальный. Карп? Такие только водятся или другие тоже? Не, амур большой. Сазан.